Ребята, всем привет. Сегодня 17 апреля. Нам дали 2 стиха, которые я не хочу. Моя голова сейчас тряснула, пропалить. Я ела. Смотрите. Я не могу, наверное, снять уже видео 3 дня. Болею, я просто болею, гриппом болею. Голос нету. Сейчас я лежу у брата в кровати. Вот такой прикольчик. Я правда болею и даже не могу это оставить. И это очень больно. Довольно, может быть, 3 дня уже не будет видео. Не знаю. Пожалуйста, поддержите меня лайками, подпишитесь на мой канал.